Вітаю вас! Це програма наголос. Про наміри впровадження обов'язкового медичного страхування говориться не менше 10 років. Крім стягнення додаткових коштів з населення. Кожен автор законопроекту пропонував створити спеціальний фонд, який власне буде акумулювати і розподіляти отримані гроші. Сьогодні уряд знову заговорив про загальне медстрахування. про… Те, наскільки реальні дані новації в нинішніх умовах, будемо говорити з експертом з питань медичного страхування Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів Мариною Московко? Вітаю вас! Добрий день давайте на початку кілька слів про саму всеукраїнську раду захисту прав та безпеки пацієнтів. Що це за організація? Скільки років існує, чим займається і е, е, останні е, напрацювання? Наша организация работает в Украине уже более 10 лет. Чем мы занимаемся, в общем-то, понятно из названия нашей организации. Мы защищаем права и безопасность пациентов. То есть в первую очередь наша организация выступает на стороне пациентов. Поэтому мы являемся пациентской организацией. Кто входит до склада? А в составе нашей организации есть юристы и медики в примерное наше соотношение 50 на 50. Прямо сейчас, ну, в общем-то, Рада все время старается держать руку на пульсе событий. И, безусловно, сейчас один из наших интересов – это внедрение общеобязательного медицинского страхования, о котором говорят на протяжении уже более 10 лет. Вот сами про это и будем говорить. Уряд анонсовал украинцам загальное медстрахование, Проте досить суперечливо. Та, на початку міністр охорони здоров'я пообіцяв не проводити реформу до того моменту, поки не буде вдосконалена матеріально технічна база медзакладів. Потім прем'єр-міністр пообіцяв нам новації вже з наступного року. Хто з них що говорить і кому вірити? Якщо чесно, лично мені. Совершенно невозможно оценить, кому можно верить. И я, как эксперт, точно могу сказать, что если наше правительство говорит, что реформа будет безболезненной, то совершенно совершенно можно быть уверен в том, что как раз здесь они кривят душой и используют какие-то популистские лозунги. На самом деле, та ситуация, которая сейчас сложилась в нашей стране, говорит о том, что внедрение общеобязательного медицинского страхования именно сейчас было бы крайне болезненным. Поскольку, во-первых, наши медицинские учреждения, они еще не получили достаточной экономической свободы. Даже работая в условиях добровольного медицинского страхования, очень многие медицинские учреждения, во-первых, не могут четко определить стоимость своих услуг. И второе, они не могут свободно получать деньги от страховых компаний. Страховое возмещение зачастую принимается на какие-то субсчета эм, uh -huh. ну, со специальными кодами. Вот. То есть как бы, нет общего механизма работы э, медицинского учреждения, в частности, я говорю коммунально медицинского учреждения, потому что с частниками все гораздо проще, со страховыми компаниями. Эм, Поэтому... Що э, е однакові ціни ввести е як в приватних е медзакладах, так і е в державних? Um... Тільки там буде платити людина з власної кишені, а тут буде е сплачуватися за його страховим полісом. Ну, вы понимаете, что полисы и страховые, страховые полисы, они бывают разные, как и программы страхования. И то есть просто взять и скопировать обычному медицинскому учреждению цены, например, частных, ведущих частных компаний, но ну, это было бы смешно. В первую очередь потому, что они не могут предоставить такой уровень сервиса, как это предоставляют uh -huh. частные компании. А, поэтому на, в этап, на, на этапе э, пред, который перед внедрением общеобязательного медицинского страхования, а, все-таки хотелось бы заострить внимание на том, что должен быть переходной период, а, когда мы, во-первых, даем... А, більше економічної свободи медицинським учреждением і второе, это способствує розвитку добровольного медицинського страхування як переконати людину що він має застрахуватися чисну ну, якісь рецепти Вы знаете, уровень страховой культуры в нашей стране, он исключительно низок. И в большинстве случаев, понимаете, когда у кого-то складываются хорошие и положительные отношения со страховой компанией, ну, люди просто этим пользуются и живут. А если есть какой-то негативный опыт, то, как правило, об этом объявляется во всеуслышание. И таким образом формируется общественное мнение. Поэтому заставить э, совершенно никого невозможно. А можна мотивувати, Да. да. моріть yeah. совершенно вірно. Враховуйте, що наш міністр охорони здоров'я виходить з Грузії. Багато хто припускає, що медреформа в Україні здійснюється, буде здійснюватися за моделю цієї держави. Да? давайте про це поговоримо. Що ж там таке відбувалося, що зараз можливо. будет впроваджуватися в Украине. Но если говорить о чистом опыте Грузии, которые хотят привнести в Украину, то, в общем-то, мне кажется, будет немножко сложно. В первую очередь потому, что сама Грузия, ее население, во-первых, почти в 10 раз меньше, чем Украина, а во-вторых, они начинали реформу до 2008 года. Программа «100 больниц у них задекларировано в 2007 году. То есть я хочу сказать, что экономическая ситуация была совсем другая, чем та, в которой находится сейчас наша страна. Поэтому в чистом виде перенести опыт Грузии, мне кажется, сейчас было бы весьма болезненно для Украины. Ну, это несколько слов, как вообще там все это починалось, как там это происходило. Потом будем думать, как... Як... Це перенести до нас. Но если мы говорим о грузинском опыте, то Нет. безусловно там мы можем отметить два таких очень важных момента, да? Это приватизация медицинских учреждений, передача их частным инвесторам. Так. Кстати, зачастую частными инвесторами там у них как раз и выступали страховые компании. Mm -hmm. И второе, это внедрение общеобязательного медицинского страхования. Вот... Э и, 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 третье. Зарплаты медики взросли до 50-60 тысяч гривень в перерахунку на, ну, в смысле, в перерахунку на гривни. Мається на увазі. Это уж мало. Ну, это, конечно, очень важный момент, который, опять же, весьма очень сложно перенести в нашу страну в тех условиях, которые сейчас есть. Почему вы приватизация медицинских закладов? Дело в том, что в Грузии у них опыт был следующий, что Медицинское учреждение передается частному инвестору ну, как бы совершенно безоплатно с тем, что он обязан длительный, ну, определенный срок не менять его профиль и построить новую какую-то больницу, которая либо усовершенствовать ее. Значит, почему 100 больниц? Потому что насколько мне не изменяет память, около 23 больниц построено в городах, в основных, да, и 77 они построены в каких-то таких более отдаленных районах. Применительно к Украине, у нас сейчас есть достаточно большая база медицинских учреждений, которые действительно нужно передать в те руки, которые будут о них заботиться. Хотя, в общем-то, прямая передача, такая, как в Грузии, мне кажется, в наших условиях она невозможна. Але спробы будут? Прият? Безусловно, безусловно. И тем более провести это все резко сейчас, вот, ну, буквально за год, это достаточно сложно. Безусловно, у нас должен быть переходный период, в течение которого мы должны будем также подготовить и изменить нашу законодательную базу. Еще сегодня, каких законов сегодня не выстачает на ваш погляд? В общем-то тех законов, которые уже давным-давно созрели и уже давно они подавались и не прописаны, только они не приняты. В частности поможет ситуации закон о медицинских проматзаклады, которые сейчас рассматриваются, тот же закон об общеобязательном медицинском страховании. Проблемы только в том, что постоянно к этим законам есть какие-то замечания. Если мы будем говорить о законе об общеобязательном медицинском страховании, которых э, проектов было уже достаточно большое количество, и э, все имели замечания, э, прежде всего потому, что законодатель рассматривает меди э, медицинское страхование исключительно как э, механизм финансирования медицинской э, отрасли. В то время очень мало уделяется внимания самому важному, взаимоотношению пациента и доктора. Ведь этот закон, в первую очередь, он будет регулировать взаимоотношения врача и пациента мы привыкли наблюдать в американских фильмах, да, что ну, от которых вот сериалов про больницу очень много, поступает пациент, буквально единственное, что хотят знать в приемном покое, это номер страхового полиса. Да. И после и вот как только названы вот эти волшебные цифры, тут же закрутилась вся махина вокруг пациента, забегали, полностью оказали ему весь перечень. Услуг, всю необходимую а квалифицированную справа. помощь. Так. Вот. Хотелось бы, конечно, чтобы и у нас все так было. Но дело в том, что законы, которые предложены на рассмотрение э, Верховного Света, они почему-то делают акцент именно на аккумулировании. Э, сам самих страховых платежей, то есть как бы с ними вот все понятно. Эм, работодатель платит за работающих, государство платит за э, тех, кто не работает и не может себя обеспечивать. Эм. То, что бескостунная э, охрана здоровья, она все же таки залишает медичное обслуживание. Чини. Вы понимаете... Вот что касается а, тех же тех пенсионеров, а, как а, вы бачите их подальшую долю? У меня есть большие претензии именно mm -hmm. к слову безкоштовное, бесплатное. А, оно пришло к нам а, в, а, как наследие из Советского так. Союза, из нашего прошлого, и оно очень многих вводит в заблуждение. Что значит бесплатная медицинская помощь? любая услуга, любая, она имеет свою цену. И если она оказана, значит за нее кто-то заплатил. Так. А... Ну, мы платим о податки. Безусловно. А? Вот и есть эта оплата этой услуги. А наличие слова "бесплатное" в наших законах все время является вот камнем преткновения. Да. А, а особенно это касается медицины. Все совершенно, абсолютно все уверены, что медицина, она не может быть бесплатной. И она не есть бесплатной. Угу. Поэтому давайте мы назовем медицину такой, как она есть. Она платная. И за нее необходимо платить. И э, необходимо законодательно на законодательном уровне это закрепить и какие есть механизмы оплаты этой медицинской услуги тоже то ли это будет через страховую организацию то ли это будет идти со Какого-то фонда, либо со стороны государства. Но мы должны называть вещи так, как они есть. Медицинская услуга не есть бесплатной. И слово это необходимо убрать и из проектов, и из действующих законов. Но есть 49-я статья Конституции, которая гарантує українці право на бесплатную медицину. Вот об этом я и говорю. Потому что, э, возможно, в ближайшие часы будет, и, будет взагалі, скасовано. И будет ли вообще скасовано? сложно предсказать, хотя на самом деле э, необходимо убрать это слово бесплатное угу. из нашего основного закона, потому что именно оно вот, на мой взгляд, а именно оно и тормозит развитие и внедрение дальнейшее э, всяческих инноваций и э, нормальных экономических Я думаю, вы механизмов. Годится что еще, до этого не готова. Почему? Позвольте с вами мы не согласиться. Не так Нет. Абсолютно все, абсолютно все слои населения наши. Ну, мы в, в Совете защиты прав пациентов, мы работаем, безусловно, в том числе и с самыми незащищенными. То есть абсолютно все понимают, что есть оплата. Но вот у нас... Нашим основним законом задекларовано слово безплатний. Так. А якщо є право, його ж треба відстояти. Зрозуміло. Медперсонал тим часом, останнім часом, а, суттєво постарів. Хто буде займатися а, наданням цих медичних послуг, оскільки на сьогодні в медзакладах переважна більшість це пенсіонери. Я молодые так люди, понимаю, пися. что вы задаете мне вопрос о коммунальных медицинских так, учреждениях. Так, так. Я не имею на увазе приватные, безумовно. Совершенно верно, что молодые начинающие специалисты, безусловно, их привлекают достойные зарплаты, и они ищут себе места в частных клиниках. Опять же, решением этого вопроса. И могло бы стать именно внедрение общеобязательного медицинского uh -huh. страхования, которое бы гарантировало также и фонд оплаты, достойный врачам. И, безусловно, так и будет в дальнейшем. Сейчас, на этом этапе, в первую очередь хотелось бы поговорить о стимуляции развития добровольного медицинского страхования, uh -huh. потому что это дало бы результат уже... Завтра. Давайте переконайте, так. наприклад, мене, що я повинен піти і е, придбати собі чи оформити е, страховий поліс. От Я працюю тут, на теканалі Гама. Ви зараз прийшли до мене і кажете, Віталь, треба це зробити, тому що. А у вас є вже опит общення зі страховими Ні. організаціями? Ну, окрім тих, що страхують автомобілі. Я так. То есть, в принципі, первічне ви вже знакоме з страховим ринком, да, як пользователь страхових продуктів послугами, я їх послугами я ще ни разу не користався. Но вы использовали страховую защиту. Так, так безусловно. Вы чувствовали себя защищенным, и вы чувствовали, так. что в любой момент, как только наступит какой-то критический момент, mm -hmm. вы можете обратиться и отстоять свои права как застрахованное лицо. Безусловно. Далее. То есть это дало вам определенную уверенность. Так. Как вы думаете, такая уверенность не помешает вам в отношении з медицинськими работниками? Можливо, том, але что... скільки це мені буде коштувати? Ось в чем головне питання? А... На місяць, на півроку, на рік. Я не могу вам сказать, сколько это будет. Ну, вам... від Хоча б так. Здесь опять же вопрос немножко некорректный. А на рынке страхов... на медицинского страхования есть достаточно большое количество медицинских программ. То есть у меня есть возможность заказать каску? И заказать еще синьше. Безусловно, как. да. Минимальный у вас есть Вы можете заказать и эконом, и VIP, что угу. угодно, и золотой клиент. Все зависит да. только от ваших экономических возможностей. Если мы перенесем наш разговор поближе к нашей теме, да, и вспомним угу. тот же опыт Грузии, то, в общем-то, у них средний платеж в месяц составляет порядка 20 долларов. На так. одного человека стоит страховая защита. Ну, ну если есть стабильная зарплата, то это Безусловно. не дуже большие грошечки. Но именно сейчас, опять же, если мы вернемся так. в нашу страну, то для нас э, и подумаем о том, что каждый будет платить э, примерно эту сумму ежемесячно. Э, насколько это возможно? Я наберусь. Как вы уважаете? Ну, это подтверждает мои слова о том, что общее обязательное медицинское страхование, оно не может быть введено уже завтра. Оно может быть введено через год, через два. А в течение этого периода мы имеем возможность развивать добровольное медицинское страхование. Поживем и побачим. Все, дякую, що прийшли до нас. Наш час вичерпано. На цьому ставимо три крапки, оскільки е, у наступному році я так вважаю, що нам знову доведеться спілкуватися в цій студії і е, подивимось, як буде йти та сама медична реформа, про яку зараз так багато кажуть. Благодарю у вас. Хорошого дня! Це була програма Наголос. Я нагадую глядачам. Е, сподіваюсь, що ці 20 хвилин ви провели з нами недарма. На все добре. Хай вам щастить!